Документы. Развернулся, ушел. Я говорю, коллеги, снял. И вот. Я не понял. Тебе команду дал снять номер? Вот, простите. Забрал Документы и снял номер. Снял. Вот так не надо. Мне не надо, чтобы приехал кто-то какой-то оленью, вы понимаете или нет? Сагина рассказал, если вот эта карпала увижу, блядь, что там чашечка не стоит, Климчук будет стоять там. А вы знаете, что Климчук охуительный муж. И вы знаете, что мы все смотрим на Климчука Вы поняли? Все. Значит так, полиенька сюда задачу, полиенька ставишь, ты сам становишься где? Вместе я вас увижу, пойдете голову поменять. Машины не сидеть. Что касается по поводу такси и вопросов. Всем понятно. Вот хоть одна, одна шашечка стоит и каждый Я сразу сказал. Здесь, здесь, инспектор стоит один раз. С козлом и селектор. От мусорного ящика туда до стоят. От мусорного ящика до конца. Ни одной машины нету, пацаны. Не то, что такси. Ни одной машины. Здесь и собираются, а собираются. Отсюда и выгнали, а здесь собираются. Я один номер снял вместе с Грищей. Они уже здесь без шашки стоят. Тут дедушка есть, выступает, блядь, спровоцирует других водителей. Греции 15-14. Да. Я ему сказал, сука, блядь, еще раз. Я там разговариваю с матом, мне похуй. Слушайте, я уже. Вот здесь машины нет. Здесь Пусть не, Я вчера Емку доказал, что вот здесь невозможно, блядь, их убрать. Вы поняли? Да. Ну, то, что сами голосов... Вот, вот. Под знаком. Да. да. Ну, да. невозможно. Пусть они, пусть они ставят, только здесь бывает, вот, претензия. Бывает, некоторые вот так идут, вот так ставят туда. Поняли? Это не должно быть, вот этот хвостик. А то они когда держаешь и со стороны себя пропускаешь, спускаешься. А не пидорати так по концу ставят, и вот хвост появляется. Здесь два, три машины. Здесь за всех чисто должен быть. Ну чисто, да, все-таки есть у вас, блядь. Все. Значит, все. Вы ебать, блядь. Было... По рынку понятно, да? Все. Чем больше цветы, тем больше цветы. Да, все понятно. У вас дневного не было, Кирилл Абалазь, я проебал, блядь. Значит,